Всем добрый день. Хочу поделиться обзорчиком своей печки. Данной печкой пользуемся на протяжении уже вот этот 5-й год у нас идет. От печки только положительные эмоции. Теплоотдача обалденная. Единственный минус только вон там задние кирпичики чуть-чуть лопнули. Ну, критичного ничего нету. Так что штука обалденная. Дом у меня жилая где-то 65 квадратов, общая 120. Труба у меня идет через 2-й этаж. Но сейчас чуть позже покажу. Печка, она у нас работает практически всю зиму. Ну а так на ночь, чтобы не вставать ночью, у меня запитан электрический котел для подпитки. Ну, или когда на работу там уезжаем. Сейчас смотри, покажу вам, где он у меня котел этот стоит, под лестницей. Врезали в систему его. Вот у меня он стоит. Сейчас свет сделаю. Значит, это у меня стоит Зота, баланс 9 киловатт. Вот так вот мы в систему его врезали. Используем его только когда сильные морозы. Ну и когда уезжаем на работу. Трехфазный котел. Положение 3, 6 и 9. Ну и регулятор этот температуры выставляем. Вот тут у меня расширительный бак еще стоит. Но темно, не видно толком. Вот он, расширительный бак у меня. Вот так тут в систему врезали его. Спускник. Перекрывной кран. Ну, в общем, ничего такого сложного нету. Пойдемте сейчас на 2-й этаж покажу, как он у меня там. Труба проходит через 2-й этаж весь. Через комнату, точнее, ребенка. Конструктор его, не обращайте внимания. Вот так вот выглядит у нас проход через 2-й этаж. Дом, повторюсь, у меня 7/8. 120 нежилой. 65 где-то жилой площади. Печкой пользуемся зиму всю практически. Только одни положительные эмоции. Единственное, стекло очень быстро коптится. Ну, оно элементарно чистится. Берете мыльную воду и вот такое вот тут лезвится. И буквально в течение 10-7 минут стекло будет идеальное, как новенькое. Рекомендую, кто если задумался и стоит перед выбором данной печки. Ангара 12 у меня. Пятую зиму сейчас она нас будет греть. Печка обалденная. Естественно, это регулировка поддува. Это также чистое стекло, регулировка, чтобы не коптилось. Все затворчики работают, запоры все идеально, дверка плотно все прилегает. Так что рекомендую, кто если задумался
не пожалеете. Ну, всем пока. Спасибо за просмотр.